Так, ну что, закончил я работу, собрал здесь все. Вот такая была очень интересная, немного нервная работа. Вот. Все, пока. Заводь. Звук точно такой, как и был. Включай передачу. Даем нагрузочку. Под нагрузкой. Вот это включена передача, только никто никуда не едет. Звук. Слышь. Все, харе. Так, ребята, всем привет. Видите эту прекрасную машину? Она снова у меня. Так что приключения с ней продолжаются. К сожалению, это не гидрокомпенсаторы, которые я так резво поменял, уверенно. Вот это не компенсатор, а на следующий день утром мне хозяин уже позвонил, он когда забрал, через день утром позвонил и говорит, что, слушай, тарабанит, как тарабанило, тарабанит, так и тарабанит. Я, конечно, расстроился капитально, у меня давление аж поднялось на нервной почве. Вот. Но я говорю, что делать? Что делать? Привози, будем разбираться. Вот. Мне самому очень неприятна эта история, что так получилось. Вот. В общем, он привез. Приехал на ней на следующий день. Вот. Ну да, он завел ее, показал мне действительно, мотор тарабанит, как тарабанил и тарабанит. Меня вообще это очень удивило, потому что прежде чем ему отдать ее, я ее 2 раза проводил испытания, нагревал, дал ей остыть. Потом, когда он ко мне приехал забирать ее, на холодную я ему показал, он сам завел, человек увидел, что она работает исключительно. Вот, и забрал. В общем, я уже целую неделю тут колдую сейчас над ней. Вот. И за эту неделю пришел я к выводу, что это не гидрокомпенсаторы, потому что я вскрыл, у меня там было подозрение на 2 новых уже, я 2 новых купил, вместо них 2 еще новых поменял, ничего не получилось. Потом я проверял перепускной клапан масляного насоса, может он подклинивает, может он создает такой стук. Нет, он не подклинивает, он там исключительно ходит очень мягенько. Потом у меня была один раз история, я еще лет 10 назад человеку менял гидрокомпенсаторы новые, но там без сомнений была поломка в гидрокомпенсаторах. Я ему поменял, поставил все новые, мы завели машину и они тарабанили. Вот. Ну, и он тогда залил присадку, и все у него прошло. Я, значит, сейчас купил присадку, залил целый день машину, гонял, ничего не помогло. Я потом снял клапанную крышку, я проверил, поступает ли масло гидрокомпенсатором и на шейке распредвалов. Смотрел выход смазки под давлением. Я вам тоже покажу это. Масло выходит без всяких проблем. Вот обильная смазка идет, поэтому это тоже не это. Так, ну что, в общем, что я еще там проверял? Да что я там только не проверял. Вот. Короче говоря, пришел я к выводу, что это не гидрокомпенсаторы. Хотя я даже думал, была у меня такая мысль, что, возможно, купил какие-то бракованные попались. Думал купить еще за свои деньги комплект других. Почему, кстати, меня очень сильно сбило с пути, это то, что я когда поменял эти гидрокомпенсаторы, новые поставил, звук прошел. Я не знаю, почему этот звук прошел, это вообще необъяснимая какая-то, необъяснимый факт. Вот. Но вел он меня, конечно, капитально в заблуждение. И, в общем, я что-то прилип к этим гидрокомпенсаторам, но на самом деле это они. В общем, целую неделю я тут мучаюсь. Я так... Всю душу ты мне вымотала! Вот.
И, короче говоря, я уже вчера замученный, потерял всякую надежду. Иду уже домой, поднял голову к небу, говорю: Боже, говорю, помоги мне найти причину. Уже не хватает моего профессионального запаса. И, в общем, вчера я прихожу домой и думаю, проведу опять такой мозговой штурм. Начал смотреть, набрал, кстати, в Ютубе, начал смотреть ролики по поводу, думаю, кстати, скажу вам, что меня мучило, какие вопросы, какие сомнения по поводу то, что я поменял гидрокомпенсаторы. Почему вообще меня на мысли это натолкнуло, гидрокомпенсаторы? Потому что звук был проходящий. Вот это самый главный момент. На горячую стук есть, но на холодную он проходит. Проходящий металлический стук, мне известен только у гидрокомпенсаторов. Они, если выходят из строя, они еще, пока не набрались маслечко, тарабанят, а потом набираются и перестают тарабанить. Это уже такой предсмертный признак. Только вот это меня сбило с пути, потому что... Но, почему я, кстати, полез сначала в шатуны? Потому что меня натолкнуло еще на это? Потому что звук усиливался при нагрузке. Когда включаешь передачу, звук усиливался. И гидрокомпенсаторы не должны реагировать на нагрузку. А звук усиливался от нагрузки. И я же тогда сразу пошел смотреть шатуны. Но шатуны оказались там немножко, износился на первом цилиндре. А все остальные были в норме. Я их поменял, и стук все равно не ушел. Но у меня была такая мысль, что может быть это поршня. Но поршня, у них звук тоже не проходящий. Вот это меня что сбило с пути. Я никогда не видел и не слышал, чтобы поршня стучали, а потом переставали стучать на горячем. И вот это меня ввело в заблуждение. И шатун, кстати, тоже никогда не переставал. Не перестает стучать на горячую, только звук усиливается. И, в общем, вчера я смотрел ролики. И вот в одном ролике я увидел, как у парня, он показывает, как у него стучат поршня, и на горячую этот звук у него исчезает, и двигатель работает исключительно. А на холодную, и причем звук издает такой же самый, как и здесь. Я, конечно, обрадовался, думаю, я понял, меня осенило, что это, скорее всего, поршень. Поэтому сейчас я вместе с вами, после недели поисков, мы проведем, вместе будем проводить анализ. И, в общем, разберем. Первым делом сейчас я заведу ее. Вот сейчас утро, начало дня, она холодная. Я заведу ее. Она будет, конечно, тарабанить. И начну по одному снимать эти самые... колпачки со свечи. Ну все, сейчас начнем. Так, ну что, сейчас я ее заведу и начнем по одному снимать колпачки с поршней. Смотрите, видите, значит, стук есть с утра, четкий такой. Вот сейчас начнем по одному снимать. Звук не ушел, значит, не этот. Тоже не ушел, значит, не этот. Не ушел.
ушел, слышите? Нема звука, все. Опять есть. Сейчас, дружочек. Это не мешает. Пропал звук, слышите? Нема его. Появился. А тут снимаем, и звук не исчезает. Звук есть. Снимаем здесь. Звук есть. Снимаем здесь. Звук есть. А снимаем здесь. И стук сейчас пропадет. Слышите? Все, нема. Так, ну что, ребята, вы, значит, сами все видели. Вот, когда я снимаю катушку на третьем цилиндре, вот так, вот здесь вот, да? Вот, когда снимаю катушечку на третьем цилиндре, то звук у нас исчезает. Вот. Почему он исчезает? Потому что, когда снимаем катушку, то искрообразование на свече прекращается, взрыв в цилиндре прекращается, и нагрузки нет. А без нагрузки, если там был стук, то стук прекращается. Вот. Это, кстати, нам помогает узнать, в каком цилиндре проблема. Вот, мы знаем сейчас, что это в третьем цилиндре. Так что сейчас начну разбирать. Кстати, покажу вам, как я смотрел, как в распредвале происходит выход смазки, чтобы вы видели, как выглядит, когда есть обильная смазка. Так что сериал продолжается, как Лена Тимошенко писала, что, говорит, Олег, у тебя настоящий сериал. Ты, кстати, Лена, когда писала, что настоящий сериал, что вроде он закончился, я уже знал, что он продолжается, к сожалению. Так что сейчас вот начну разбирать потихоньку и покажу. Так, вот смотрите, ребята. Видите, маслечко шурует во все стороны. Вот. Поэтому смазка есть. Так, вот видите, как здесь немножко позаляпало. Ну ничего, я все это протру. Главное, чтобы показать. Вот видите, все сейчас в смазке, в маслечке. Вот оно даже немножко попало вот сюда. Все это мы вытрем, не беда. Но главное, хотел показать просто, что смазка идет отлично. Смазывание. Все, сейчас будем разбирать дальше. Так, значит, я достал поршень уже. Вот он, поршень. Покажу вам. Вот, значит, износ у него оказался не очень сильным. Как показать? Вот, однако, значит, было поломано второе колечко. Вот оно на части. Вот. А верхнее, среднее колечко, а верхнее было... Так. Где оно, кстати? Вот оно. А верхнее было залегшее. Верхнее было залегшее. Поэтому я уже... и, кстати, и палец у него был прослабленный шатунный палец. Поршневой палец. Вот оно у нас. Вот. Там пальчик. Он так уже... Хотя навряд ли он тарабанил, но он уже немножко был... У него уже немножко выработка вот в этих вот местах. Вот в этих вот местах. Поэтому я уже перепрессовал новый поршень. Вот он, вот, видите? Вот он, красавчик на шатуне. Вот, вместе его с колечками поменяю. Значит, остальные поршня менять не буду, потому что оказалось, что выработка в них минимальная.
что в поршнях, что в гильзах. Я когда их поршня извлек, посмотрел, что выработки практически нет. Наверное, послужило то, что лопнуло колечко и залегшее. Одно лопнуло, второе было залегшее. Вот. Поэтому поменяем поршень с кольцами здесь и на этом остановимся. Так, ну все. Потом я проверил, значит, смазочный канал на шейку третьего поршня. Сейчас я вам покажу. Так, значит, смотрите, ребят. Я брал вот этот шприц. Туда набрал соляры. И вот он у нас, вот она у нас там шейка, вон она третьего цилиндра. И я вот, я в шейку, сейчас покажу. Вот она шеечка к нам. Приближается. Вот она наша шейка. И вот у нее канал смазочный, видите? Вот она. Я в этот канальчик брал шприц. Вот эту шлангочку направлял туда в фонарик. Вот, я брал вот этот шприц, вот эту шлангочку и вставлял вот сюда вот в канал. Вот. Вставлял сюда в канал. И подавал под давлением туда соляру. И она вытекала вот отсюда прям огромным напором. То есть это говорило, что канал смазочный не забит. Это исключено. Ничем он не забит. Во-первых, он очень широкий, видите? Ну и во-вторых, прям потоком шла соляра, он не забит. То есть это исключено. Так, ребята, в общем, собрал я уже двигатель. Я не стал вам снимать, показывать процесс весь сборки. Вот, просто уже так намучился, что и забыл про это все дело. В общем, собрал я мотор. Как я вам и говорил, я поменял только один поршень. Вот. Все остальные я оставил не меняя, потому что нет смысла их менять. Там еще нет такой выработки. Это очень дорогое удовольствие поменять все поршня и гильзы. Это будет такое ненужное выкидывание денег. Вот. Поэтому собрал я двигатель. Я его вчера заводил. И на горячую, и на холодную он работал исключительно. Поэтому сейчас я прискакал рано утром. Вот, она сейчас холодная, я сейчас ее тоже заведу. И вам покажу тоже. Страшно так. Но я надеюсь, что будет все хорошо. Вот, и потом уже буду звонить хозяину, чтобы он ее... я ее целый день еще буду заводить, греть и давать ей остыть. И буду проверять, чтобы она нормально работала, и в конце дня уже позвоню хозяину и отдам. И уже тогда время покажет, что будет ли такой устойчивая положительная динамика. Вот, так что сейчас я ее заведу и посмотрим, как она будет работать. Так, подруга. Так, значит, сели мы. Вот сейчас я включу зажигание, покажу вам, какая у нее температура. Температура охлаждающей жидкости. Так, это что-то еще надо. Еще раз. Ладно, придется завести, потому что нужно пальчиком показывать. Все, заводим. Вот видите, синенький. Синенький квадратик, это означает, что она холодная. Так. Вот слушайте, никакого звука абсолютно. Нормальный звук. Сейчас включаем скорость. Она у него, когда скорость включаешь, издавала такой усиленный стук. Включаем. Драйв. Тоже никакого, слышите? Вот на драйве она. Газку даю. Никакого звука. На заднюю тоже. Пищит просто.
мешает услышать. Так что пока что все хорошо, положительный у нас результат. Сейчас я ее прогрею. Вот, и посмотрим. Все, пусть греется. Я сейчас покажу, как мотор работает. Вот, слышите? Звуков уже никаких нет. Сейчас соберу, поставлю вот эту крышечку. Вот. Так. Так, ну что, я, в принципе, заключение записывать особенно не буду. Я так думаю, если, в общем, я ее целый день сегодня буду греть, если проблем никаких не будет, то я, наверное, уже не буду ничего вам рассказывать. И так, достаточно я вам наговорил и сам намучился с ней. Поэтому, если все хорошо, на всякий случай, тогда пока.